Тетяна Баннічук – керівник гуртка Прикладне мистецтво палацу дитячої та юнацької творчості Центрального міського району протягом семи років молода майстриня прищеплює вихованцям любов до прекрасного. Стати педагогом Тетяна Валерівна мріяла з дитинства. За взірець була її бабуся, вчителька обслуговуючої праці. Саме завдяки їй маленька Тетяна захопилася рукоділлям, а згодом пішла здобувати освіту до Криворізького державного педагогічного інституту. Та після успішного закінчення вузу, коли, здавалося давня мрія ось ось дійсниться. Тетяна починає вагатися щодо педагогічної діяльності. Можна бути впевненим, що ти можеш діткам щось передати і научити, поэтому я трохи немножко себе. И пошла в другую сферу, попыталась работать в сфере торговли, но так как поняла, что это точно не мое, потому что ну, мне это и не нравилось, и, ну и вообще я поняла, что у меня к этому душа не лежит, и в итоге все равно вернулась к тому, к чему стремилась. Зараз Тетяна Банічук впевнена, робота з дітьми це поклик душі. Вона радо ділиться вмінням і творчим досвідом зі своїми підопічними. Володіючи різними видами і техніками декоративно-прикладного мистецтва, Тетяна Валерівна навчає майбутніх умільців не лише шанувати споконвічні традиції народної творчості, а й активно залучає учнів до освоєння сучасних новинок декоративно-прикладного мистецтва. И мы охватываем разные виды такого декоративно-прикладного искусства. Это бисероплетение, это вышивка и народная вышивка и крестиком и украинские народные швы. Потом это кукла-мотанка, тоже как бы можно сказать возрождение этой традиции, пытаемся поддержать возрождение этой традиции. Потом также мы на нашем кружке Используем техники современные, современного вида искусства. Это вышивка лентами. Делаем такие красивые деревья декоративные из ткани. То есть пытаемся использовать разные подручные материалы. Пытаюсь, скажем так, наряду вот с народным творчеством применять декоративное, такие декоративные как бы, ну, отступления, скажем так, для украшения. То есть украшения одежды, украшения мы используем, допустим, сумочек, обуви. Там такі всякі інтер'єри, картини, дерев'я, подарочні якісь -то варіанти. Тобто, я питаюся, щоб діткам було ну, нове. Особиста творча пристрасть Тетяни Банічук бісероплетіння. Весь вільний час молода жінка віддає улюблені справі. Здебільшого займається виготовленням національної символіки, що втілюється в традиційних українських прикрасах оберегах, герданах. Возникновение Гердана имеет давнюю интересную историю, связанную с народными и христианскими традициями Западной Украины за 17 век. История украшений свидетельствует о том, что первые украшения носили мужчины, потому что они были добытчиками. Чтобы им была удача, женщины, можно так сказать, делали эти украшения, как талисманы для своих мужчин, которые носили их. И чтобы удача сопутствовала им, они были вот с этими украшениями постепенно когда немножко уже, ну, позабыто не позабыто а первом истинном значении, допустим, этого украшения было его начали носить и женщины, то есть на они женщины носили такие украшения под горлышко это воротники, потом сыленки, те же герданы считалось, что вот все это несет в себе защиту и обеспечивает какую-то меру удачи Багатий обереговою символікою Гердан неабияк зацікавлює й нас, тож просимо Тетяну розповісти про деякі його символи. Ізображення на Гердані ромбіка там, з точечкою якоюсь, це -то, символ, який називається «Нова життя». Допустимо, якщо жінка ну, э, планує дитина, беременна жінка, то це оберег нової життя. Також ця символіка ромб з точечкою обозначає как бы, ну, зарождение до новой жизни, благополучие и достаток. То есть это вот такой символ, он как бы во всех используется, в вышивках, в рушниках, в рубашках украинских и в бисере. Крест на, в символике Гердана, ну, не только Гердана, вообще в украинской символике, это как бы э, слияние мужского и женского начала и одновременно духовный и материальный мир. То есть это тоже ну, является как бы тоже обереговым таким символом. Ну, как известно, крестик тоже нательно мы носим, это тоже крестик, но также и вышивки, только вышивки это равносторонний крест, то есть одинаковой длины палочки это может быть и прямой крестик, и косой то есть, когда похожи как бы на плюсик и на букву X То есть, вот такого два вида креста, но символика остается та же самая. Вот потом часто используется символика, вот если это зубчики по контуру. Это такая символика, которая значит обереговая. То есть как бы зубцы, это как вот, допустим, если представить себе животного, это зубы этого животного. То есть они как бы отпугивают от, ну, от владельца все плохое. Если используется символика колодец, это символ проникновения как бы прошлого, это как символ мудрости. То есть как мы черпаем из колодца воду, так мы черпаем эти знания, мы Как бы беремо від предков то, що ми знаємо, і переносимо в нашу повседневную жизнь, то Ми мы как бы набираємося мудрості. У мудрости. тисячі 2010 -му році Тетяна Банічук вперше представила персональну виставку робіт міському історико-краєзнавчому музеї. Експозиція Гердан вразила фахівців цікавими візерунками та авторськими знахідками. А вже наступного року самобутній талант Криворізької майстрині був відзначений компетентним журі виставки конкурсу Кращий твір року, що проводиться в столиці Національною спілкою майстрів народного мистецтва. Майстерно виконана робота гердан війшла до каталогу Кращий твір року-2011. мастера со всей Украины в разных направлениях участвуют. И кукломотанка, и вышивка, и соломоплетение, резьба по дереву. То есть все виды народного творчества, как бы мастера участвуют в этом конкурсе. И когда такой каталог приносишь на урок, на занятие, и показываешь, это тоже очень интересно детям, как бы как мотивация к деятельности. Я представила работу Гердан, в котором изображалась восьмиконечная звездочка это звезда матери считается то есть это берег для женщин это как говорится это вот звездочка можно вот она сейчас даже представлена тоже на вот вязаном моем свитере потому что это такая символика которая она не забыта она вот сейчас используется везде в украшениях в современной одежде это звездочка защита для женщины потом также использовалась треугольники, зубчики по краю, что мы тоже говорили, что это обереговая символика плюс ромбы внутри сточечка, это как оберег, зарождение новой жизни, благополучия, достаток, ну то есть все самое лучшее, что можно пожелать, именно вот как бы это конкретно для женщины в этом Гердане сосредоточено. В задумах Тетяни підготовка до нової персональної виставки майбутню експозицію складатимуть різні види бісерного мистецтва, втілені у сучасних виробах. Не тільки в традиційному виконанні, а як, допустим, ну, як украшення, як біжутерія, тобто коли це можна одягти в будь-який день з будь-яким будь видом одягу. Тому що от, традиційне українське ми можемо одягти Вот как получается на празднике, да, с вышиванкой. А вот, допустим, хочется иногда что-то такое интересное, необычное в повседневной жизни, как-то украсить себя, потому что украинские украшения они несут в себе символику и как бы каждый день такое украшение не оденешь, потому что это не украшение, а берегом является. Поэтому вот стараюсь разные виды бисерного творчества применять. Спілкування з дітьми та власне творче захоплення дарують Тетяні неймовірну насолоду. Сповнена позитиву, вона щиро віддає своїм учням яскраві емоції та намагається наблизити їх до національної культури. Тетяна Валерійовна працює у нас вже сім років. За це час вона показала себе як прекрасний педагог. К ней очень тянутся дети, и очень видно, что человек своему делу очень предан. Она настолько этим увлечена сама и увлекает детей, что когда к ней приходишь, у, у нее постоянно что-то новое. Она что-то вот бисер, потом у нее ленточки, потом у нее солома. Как человек Танечка очень добрая, очень отзывчивая. Она такая, что откликнется на любую проблему, когда к ней обращается. И я как руководитель могу сказать, она очень исполнительная. Татьяна Валерьевна, ну, это очень хороший преподаватель. Если, например, у тебя что-то не получится, и ты сразу расстраиваешься, она может тебя поддержать и помочь. На уроке мы сегодня делали мотанки, кто какую хочет. Кто-то делал ну, обереги для малышей, кто-то для домов делал. Я сделала оберег для детей, чтобы ну, их ложить в кроватку. И рядом с ними лежала такая куколка и берегала их от сглаза. Я сделала куклу Берегиня. Это кукла, которую мама делает своей дочери для того, чтобы у нее был здоровый ребенок и чтобы все было хорошо. Любим нашу преподавательницу Татьяну Валерьевну. Очень добрый человек, уважаем ее за все. Она помогает нам очень много, всегда. Каждое занятие очень интересное. Делала такую красивую вот куколку. Это тоже Берегиня. Добра и счастья в доме. Найзаповітніша мрія Тетяни Банічук здобути звання народного майстра України. Прагне вона його не заради слави, а для того, щоб стати гідним прикладом для наслідування. Сподівається, іскра любові до народного мистецтва завжди горітиме в юних серцях її послідовників.